Вітаю, це акценти у нашій студії. Сьогодні Хатія Даконоїця, керівник Національної поліції України. Вітаю вас! Вітаю сьогодні! На театральному майдані Тернополя відбувалася урочиста присяга 209 патрульних поліцейських Тернополя. Конкурсний відбір складав 24 особи на одне місце у порівнянні з іншими містами України. Це багато Спасибо большое, что пригласили в студию. Эм, Ради Бачата, вас Замечательный город. И для меня большая честь представить новых патрульных полицейских городу, региону, который реально вырастил очень много квалификаций. это я сказала на, на площади и хочу еще раз повторить. Вы знаете, везде, где у нас был конкурс, э, отбор патрульной полиции, конкурс большой. Почему? Потому что молодые люди хотят поменять страну, они хотят служить в полицию, у них есть мотивация, у них, у них есть дух, и они реально хотят служить своей родине. Это важно, и это замечательно. И это доказывает то, что мы что-то делаем. Это доказывает то, что если у полицейских есть доверие, а самое главное, эффективный механизм, как оценивать работу полиции, это доверие населения. Это доказывает то, что мы идем в правильное направление. А, про конкурс вы меня спрашиваете. Да, конкурс большой. В Тернополе был очень такой, а, интенсивный, а, интенсивная процедура отбора патрульной полиции. И это тоже доказывает то, что молодые украинцы все больше хотят стать полицейскими. Вы знаете, и доказывает то, что еще полицейский, стан как профессия, становится уже популярным. В других городах был больше конкурса Вы меньше? знаете, в других городах, ну так, там 26 человек. В Киеве был очень большой конкурс. Например, мы а, получили где-то около 34 тысячи аппликаций. Ну, это как бы заявление. Да. А, например, большой конкурс был во Львове. А, но Тернополь как бы лидер среди городов. Какие ставились вымоги до «Мойбудних полисменов» и «Полисвумен»? Вы знаете, я не люблю, когда разделяют вот в профессии, особенно в полиции, в полиции, что как, мужчины и женщины. Да, мужчины и женщины, потому что реально профессия полицейского это очень важная профессия. Самое главное то, что критерии одни. Какие критерии реально? Все а, прошли а, тесты, которые они сдали, да. Мы знаем, что молодые люди, которые пришли в полицию, они сдали тесты, а, мы их проверяли на логику, потому что логическое мышление это очень важно для полицейского, это раз. Второе физическая подготовка и, конечно, ну нормативы были немножко другие там для женщины, для для мужчин, потому что реально как бы физическая подготовка немножко другое, конечно, это априори так. Но все они пошли в как бы прошли физические экзамены, медицинскую проверку, это очень важно, и собеседование. А требования у нас э, всем как бы не такие а, разные для мужчин и женщин. Требования у нас одни, что а, все должны доказывать, что и физически, и морально они готовы быть полицейскими. А какие-то может психологические факторы такие? вы знаете психологические факторы мы проверяем когда они а, пишут а, тесты ММПИ. это это очень а, это ноу-хау как бы в отборе по, полицейских потому что а, тесты вот такие которые нам помогли наши ZM, иностранные партнеры чтобы у нас были такие тесты а, они а, пишут а, а, Психологические тесты проверяют стабилен ли человек для того для работы в полиции, потому что это важно, чтобы полицейский был как бы у него психологическое состояние было стабиль, стабильным, чтобы потому коммуникационные навыки, чтобы были а для менеджеров, чтобы были навыки лидерства и так далее и так далее. Так что да, психологическая подготовка тоже очень важна и да очень важна важен тут деталь, когда мы проверяем, насколько человек Владіють собою, тому що ви знаєте, там комунікація з різними людьми, звісно, очень трудна. Чому навчали патрульних і чи встигли вони на вашу думку засвоїти? Тому що часу у них було дуже мало, лише два місяці на навчання? Два з половини. Но, конечно, я согласна с вами и с нашими, наверное, телезрителями, которые а, как бы вот всегда обсуждают эту тему, потому что это важно. И я очень благодарна всем, кому не безразлична судьба патрульных полицейских. Вы знаете, а, всегда повторяю мы одно вся наша команда, что совершенству нету пределу. Почему? Потому что после э, базовой подготовки, которую реально получают патрульные полицейские у них очень интенсивные курсы, интенсивные по тактике, 70% у них тактика, преподается тактика, потом идет правовой блок, ну, те функции, которые выполняют патрульные полицейские И э, все тактические тренера, они тоже подготовлены э, нашими американскими партнерами, которые специально приехали полицейскими, которые при, приехали специально специально, чтобы а, сделать вот такой а, большой тренинг. А самое главное то, что после службы, во время уже службы, как только они заступают на службы, мы никогда не останавливаемся, мы развиваемся. А каждый, каждая рота, каждый, какой, как бы, каждый батальон получает специальное как бы, обучение, тоже, тактическое обучение и правовое обучение во время службы тоже. Вы знаете, это не только наш метод, а, так называемый называемые тренинги во время службы это как бы службы это так сказать практика цивилизованные полицейских которые служат во всем мире так что мы развиваемся они обучаются тоже дополнительно они тоже у них специальная подготовка тоже по стрельбе по тактике потому что реально мы должны понимать что создать настоящую профессиональную полицию это важно в, не только для нас, для национальной полиции или для самих патрульных, но это, это как бы важно для нашего города, для нашей страны, потому что они общаются с людьми, они защищают грамотский порядок. Ну, Усваивать теорию они уже начинают после сегодняшнего дня, они уже выходят на практику. Да, Принувать. они выходят сегодняшнего дня на практику. И вы знаете, а, те ожидания, которые у нас были до того, как мы запустили патрульную полицию в Киеве, конечно, я бы так сказала, что они оправдали это, это, это ожидание, потому что реально у них есть доверие. Они очень хорошо работают в Киеве, очень хорошо работают в Львове, а, в маленьких городах, в больших городах. И я думаю, что а, продать надежды это значит что у них есть реально доверие населения как только мы запустили патрульную службу обращение граждан выросло наверное где-то там 5 или 6 раз это значит что люди хотят общаться с полицейским это значит что люди видят как бы защиту в полицейских это значит что люди понимают что страна идет вперед так что я думаю, что это это очень очень хорошая новая история для нашей страны для развития нашей страны что будет входить в обязанности новых патрульных полицейских а, реагирование патрулирование а, реагирование на а, вызовы потому что ну как устроено мы каждый экипаж который а, м, патрулирует ну, Какое основное как бы, различие да, по вот, ГАИ и патрульная полиция? Они патрулируют, они никогда не стоят на одно место. Это очень важно. А у них есть вызовы. Каждый экипаж стоит планшеты, где они принимают вызовы. Они к, общаются с людьми. Они выезжают на ДТП, оформляют как бы, ДТП. А, и а, самое главное, что, конечно, они защищают как бы, порядок, который важен. И самое еще главное, то, что я хочу подчеркнуть, это то, что у них очень важная функция превенции, потому что если человек видит, что машина патрульной полиции с мигалками ездит по городу, и реально их много, и они знают свои функции, то это тоже большая задумывается. превенция. Да материально-техническое обеспечение для этого всего автомобили, сброя планшеты, чи все это уже да э, да материальное как бы это очень важно, потому что техническое обеспечение это очень важный фактор, фактор развития полицейских, да и развития патрульной полиции, ну не только патрульной полиции, ну и как бы всей национальной полиции а они обеспечены камерами, они обеспечены планшетами, они обеспечены с машинами и формой и все эти как бы и спецсредства и оружие которые надо, чтобы они выполняли свои функции ежедневно. Одна четвертая полицейских тернополя це жінки. Ви говорите, не розділяти на чоловіків и жінок, але все ж такая тенденция. Лише у тернополі чи по всех местах. Нет, вы знаете, это, это тенденция, которая мне лично очень нравится. Потому что э, те 10 лет, которые я прослужила еще в полицию Грузию, я всегда, всегда обращала внимание на то, что в полиции должно работать много женщин, потому что это важно. У них интуиция очень хорошо развита, они очень хорошие полицейские. И они очень хорошо выполняют свою службу. А, это общая тенденция, потому что в общем счету у нас это 26% женщин, которые работают в патрульной полиции. Это значит то, что тоже молодое поколение, так бы не различая мужчины и женщины, и там э, девочки мальчики, мальчики, да, там они хотят служить. Это очень важно. Вы знаете, а, женщины выполняют очень важную роль, например, в коммуникации, особенно с женщинами, особенно с пострадавшими, особенно с детьми. Это очень важно коммуникация у них тоже как бы и налажена, а когда тоже они выезжают, например, а, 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 на конфликта, на домашний конфликт. Так что я думаю, что тенденция роста, а, когда женщине поступают, как бы процентное соотношение как бы вырастает, это очень важная тенденция. Все-таки профессия патрульного полицейского небезпечна. На вашу думку, чему женщины идут на, на такой риск? самое главное то что они понимают что они могут поменять страну это самое главное и вот этот фактор который вы говорите что профессия это как бы э, очень э, небезопасная да вы знаете вот это менталитет нового поколения несмотря на то что э, может быть, кто-то думает, что женщины могут выполнять как бы меньшую роль в развитии нашего общества. Это неправильно, это неправильно абсолютно. Так что это очень важно, что все и и мужчины, и женщины, и все те ребята, которые вернулись со службы и сейчас пошли служить в патрульную полицию, новую полицию. Все те женщины, которые как бы закончили университет, у них было есть высшее образование, все равно они пошли работать в патрульную полицию. Это значит то, что они уже э, знают, что такая честь профессии полицейского, и они уже, поменя... они уже ä, понимают, что поменялась менталитет людей и есть какая-то трансформация. Так что я думаю, что вот э, э, рост будет. А, и вы знаете, это очень хорошо, потому что, когда, вы, когда мы посмотрели на Киев, ну, процентное соотношение, думали, что это Киев большой город, наша столица, и вот ну, много женщин, но нет. Везде, абсолютно всех городов, и до мая мы будем, как бы, патрульная полиция будет действовать в 29 городах, это, это уже видно. Богато и участников АТО. Да, uh, участника, участники АТО, это очень важно. Я очень горжусь, что в патрульной полиции, они пошли служить в патрульной полиции. Сегодня, власне, награждали одного из них орденом замужности. Да. Чи залежит престиж профессии полицейского от его заработка, да. зарплата его? Как влияет на его престиж? Вы знаете, конечно, зарплата влияет. Давайте рассмотрим вопрос так. А, и посмотри, посмотрим так бы на угол не только патрульной полиции но и всей национальной полиции потому что патрульная полиция это только часть национальной полиции В национальной полиции входит и криминальный блок и следствие и другие департаменты которые занимаются обеспекой нашей страны и наши, наших граждан зарплата это очень важный фактор вот сегодня у нас была встреча а, главное управление областной и со, с, с нашими сотрудниками с нашими коллегами и конечно мы понимаем и мы видим, что если у следователя, например, зарплата 4000 гривен, конечно, как бы о каких-то хорошем коэффициенте работы не может быть и речь. Но самое главное то, что не только зарплата играет важную роль, но и как бы техническое обеспечение, потому что у полицейского, у которого есть честь, и он понимает, что его профессия достаточно достаточно а, хорошая и важная для страны, то у него должно быть и техническое обеспечение, и нормальная зарплата, и, а, и хорошая форма. Потому что полицейский это представитель, первый представитель лицо государства, потому что 99% людей они встречаются с полицейским. Да? Они обращаются, и у них есть, как бы у 90% нашего населения есть опыт и, и обращение, и коммуникации с, с, с полицией, ну милиция я сейчас уже в полиции, так что зарплата это очень важный фактор, но мы должны еще понимать, что а, никогда полиция не может соревноваться с организованной преступностью или с экономической преступностью, когда преступники могут заплатить больше, так, а, но мы должны еще понимать, что самое главное, чтобы у них у полицейских был менталитет абсолютно другой, что да, может быть зарплата недостаточная, но они должны понимать, они должны уже вбить в себя, что э, у меня честь. Я как бы ношу звание, и я офицер, и самое главное, чтобы я как бы защищаю свою Родину и беспеку наших как бы сограждан. А с зарплатами, я думаю, что на переходной период, конечно, да, есть проблемы, но я думаю, что мы удвоили зарплату после переаттестации, они еще как бы... А, а их зарплата будет э, гораздо, ну, я бы не сказала так, чтобы представительная, но гораздо больше, чем была. Но самое главное то, что на переходной период мы должны доказывать, что мы достойны, достойны большей зарплаты и мы достойны как бы больше технического обеспечения. Какая у них зарплата? А, ну патрульных полицейских 8 тысяч зарплата, а, например самого для самого младшего такого рядового со со состава а, мы удвоили зарплату, если они получали где-то две тысячи с чем-то, сейчас они получают 400, 4700, это зависит от звания, зависит от выслуги и так далее, так далее. А, но мы будем добиваться того, что каждый полицейский, который защищает э, беспеку нашей стране, беспеку как бы наших сограждан, чтобы у них была достойная зарплата. А если вы меня спрашиваете, или имеет ли это значение? Конечно, я бы сказала, что, конечно, имеет. Ведь чувает себя по-иньшему. Да. Это. Вы знаете, не только зарплата. Я вот, как сказала, это техническое обеспечение, это хорошая машина, это а, форма, это это все то, что надо, чтобы человек почувствовал, что его профессия имеет значение. Прагада ему на что аварию из автопригона в Киеве. Де межа у співвідношенні між діями поліцейського і морального вибору? Мораль і. А, ви знаєте, для поліцейських ми офіцери. Для поліцейських закон превише всього. І а, в законі розписано. я сейчас процессуальные как бы, mm -hmm. моменты не буду обсуждать, потому что это а, пока идет следствие, пока сейчас а, мы добились того, что сейчас наши наш офицеры, они как бы ну, никогда бились, но а, мера пресечения сейчас домашний арест, хотя я думаю, что это тоже несправедливое решение, потому что он выполнял свою задачу, когда а, когда останавливал сбесившийся а, БМВ, который как бы был, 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 да? был, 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 представлял собой очень большой большое угрозу да он, он действовал правильно это самое главное но самое последнее решение сейчас ä, делает суд а, но ну, вы знаете был какой-то и дисбаланс и дискомфорт для меня тоже и как бы это несправедливо когда вот водители отпустили а мера пресечения как бы для нашего офицера было абсолютно другое. Сейчас мы после апелляции, после апелляции, тоже домашний арест для, для, водителя, который реально на всю ответственность на него. Это самое главное. Вы знаете, то, что я скажу, и патрульные полицейские, и все полицейские это знают очень хорошо. Закон превыше всего. Закон один для всех – Всего. І найголовніше то, що розписано в законі, всі, якби всю ем, своє об'єднаність поліцейські виконують. Закон чи мораль, вибираємо. Закон. Закон. В інтернеті і новинах за час нової поліції з'являлося, ну, скажімо, не, не те, що багато, але з'являлися все-таки публікації про випадки звільнення нових поліцейських за якісь їхні. порушения, возможно, якобы ставит из-за почему так оставалось? Вы знаете, это естественный отбор. Давайте так скажем, что после очень жесткого отбора, который у них было, конечно, они начали работу, но тоже потом идет естественный отбор, потому что уже 7 тысяч человек работают в патрульной службе, в патрульной полиции, это очень много. Конечно, будут и те люди, которые не доказали себя, что они достойны работать с патрульную полицию в национальную полицию Украины. А, есть, ну вы там были несколько случаев, было случаи в Одессе, наверное, вы помните, да, когда задержали а, полицейского, который там был, а, были какие-то там не очень хорошие моменты, да. А, еще там были такие-то моменты, когда по не очень хорошие сепаратические высказывания, в да, в соцсетях было уволено несколько патрульных полицейских, хотя они сейчас судятся с нами, Национальной полиция Украины, но это я думаю, что это процесс которую мы не можем никак как бы, этого процесса избегать. Почему? Потому что естественный отбор происходит везде, особенно в полиции, где воля, честь и профессионализм ⁇ самое главное. Я думаю, что э, даже я бы так сказала, что э, отсев небольшой. И в течение вот, нескольких месяцев то, что работает патрульная полиция, был только один случай всяточенства. Вы понимаете, что это значит? Это значит, что они абсолютно молодые люди, которые пришли служить в полицию, они абсолютно с другим менталитетом. Это важно. Но что касается естественного отбора и как бы отсеивания, это всегда будет везде, это во всех странах мира, и ничего особенного в этом нет. При наборе они были нормальные, наверное, Вы да? Знаете, при наборе при, наборе при наборе они прошли медицинскую проверку. Конечно, я не исключаю, что а, какие-то справки может быть какой-то человек взял как бы недобросовестно, но они прошли все, все проходят все и на одной основе. Это очень важно, потому что создана платформа отбора конкурса и каждый человек, который проходит конкурс проходит всю процедуру, которая важна, весь этот процесс. Это раз. Второе, если вы меня спрашиваете про соцсетях, мы очень тщательно мониторим соцсетя, но, может быть, есть какие-то моменты, которые как бы, они высказывали в соцсетях до этого, как они работали, начали работать с патрульной полицией. И я очень много раз призвала общество, что если они увидят вот какие-то вот такие моменты, что они обращались к нам, и мы будем как бы принимать меры, которые важны. А самое главное то, что э, я вижу так, что полиция, особенно патрульная полиция, особенно национальная полиция, конечно, сконсолидировала все общество. И общество нас поддерживает, и общество понимает, что, к сожалению, пока это единственное достижение, что у нас есть. И надо, чтобы мы все понимали, и мы все развивали это достижение, которое у нас есть в стране. Вы продолжаете их контролировать даже сейчас, когда они уже служат? Знаете, служба мониторинга, которая работает в патрульной полиции, контролирует их каждый день. Контролирует не только, не только в административных сферах, но и на линии, что они делают на линии. Да? Потому что служба мониторинга выезжает, они мониторят каждый экипаж, они объезжают все те командиры и батальон командиров которые заступают, например, а тот так что я думаю, что это очень эффективная служба. А если мы выявляем, например, того, кто спал в машине, это нельзя для патрульных полицейских, если мы выявляем, что кто-то нарушает дисциплину, или кто-то нехорошо не себя ведет, не подобающий полицейским, то, конечно, мы их отпускаем. И, конечно, это естественный отбор, естественное отсеивание, которое происходит везде. На их место придут лучшие, Конечно, которые у нас хотят. будут новые доборы. Сейчас 1 апреля мы запускаем полицейские комиссии во всей Украине не только для патрульных э, полицейских отбора патрульных полицейских, но и для других служб. Так что всегда, всегда придут лучшие из лучших, потому что они будут понимать, что служба их служба это это очень важно. Яка доля очікує колишніх милиционеров, которые сейчас работают в управлениях нацполіції? Серед Среди них есть профессионалы, справедливые, честные? Конечно, среди, конечно, безусловно, а, безусловно. Вы знаете, к сожалению, мы привыкли милиция, которая была привыкла, привыкла как бы и критики. критике, потому что было что критиковать. А, но я так скажу, что среди тех сотрудников, которые сейчас работают в национальной полиции Украины. Конечно, очень много честных и профессиональных сотрудников. Конечно, есть и люди, которые просто приспособились к системе. Но самое главное лично для меня и для всей нашей команды, и менеджмента, и, и министерства, самое главное то, что люди должны быть готовы к изменениям. Ментальная трансформация человека. Какой должен быть полицейский? Честный, профессионал, и люди должны ему доверять. Это вот самое главное, что у нас будет, самое главное достижение. А, а те люди, которые честные, которые, кому нет вопросов, никаких вопросов, которые раскрывали, расследовали и добросовестно работали, конечно, они останутся, будут работать, и для меня лично, как главы национальной полиции, они представляют Золотой Фонд, Золотой Резерв. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадую, що сьогодні нашою гостею була Хатія Декануїця, керівник національної поліції України. Дякую. Це була вам. слава Україні. Героям слава. Це були акценти. До зустрічі.